Как звучит намаз на русском? В этом видеоуроке я покажу вам, о чем читают мусульмане в намазе, или о чем читаем мы с вами, когда читаем намаз. Ведь когда ты понимаешь перевод, смысловой перевод тех молитв, что мы читаем в намазе, нам легче сосредоточиться и быть в том состоянии, в котором мы должны находиться, состоянии хушу, смиренности перед Всевышним Аллахом. Итак, начинаем. Аллах велик. Слава Тебе, о Аллах, и хвала Тебе. Благословенно имя Твое, превыше всего величие Твое. И нет никого достойного поклонения, кроме Тебя. Прибегаю к защите Аллаха от побиваемого камнями сатаны. Во имя Аллаха, милостивого, милующего. Хвала Аллаху, Господу миров, милостивому, милующему, властителю судного дня. Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи. Наставь нас на путь праведный, путь тех, кого Ты одарил своими благами, а не тех, кто навлек на себя Твой гнев, и не тех, кто впал в заблуждение. Мы даровали Тебе, Аль-Каутар, бесчисленные блага, в том числе одноименную реку в раю. Посему совершай намаз ради своего Господа и закалывай жертву. Воистину, Твой ненавистник сам окажется безвестным. Аллах велик. Не имеет недостатков великий мой Господь, не имеет недостатков великий мой Господь, не имеет недостатков великий мой Господь. Слышит Аллах тех, кто восхваляет Его. Господь наш, лишь Тебе хвала. Аллах велик. Не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь. Аллах велик. Аллах велик, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь. Аллах велик. Во имя Аллаха, милостивого, милующего. Хвала Аллаху, Господу миров, милостивому, милующему, властителю судного дня. Тебе одному мы поклоняемся и к Тебе одному взываем о помощи. Наставь нас на путь праведный, путь тех, кого Ты одарил своими благами, а не тех, кто навлек на себя Твой гнев, и не тех, кто впал в заблуждение. Скажи: Аллах един. Аллах самодостаточен, не рождал и не был рожден, и нет никого равного или подобного Ему. Аллах велик, не имеет недостатков великий мой Господь, не имеет недостатков великий мой Господь, не имеет недостатков великий мой Господь. Слышит Аллах тех, кто восхваляет Его. Господь наш, лишь Тебе хвала. Аллах велик. Не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь. Аллах велик. Аллах велик, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь, не имеет недостатков Всевышний мой Господь. Аллах велик. Приветствие Аллаху, молитвы и добрые дела. Мир тебе, о пророк, милость Аллаха и Его благословение. Мир нам и истинным слугам Аллаха. Свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха. И свидетельствую, что Мухаммад – Его раб и Его посланник.
О Аллах, благослови Мухаммада и семейство Мухаммада, как Ты благословил Ибрагима и семейство Ибрагима. Поистине, Ты достойный похвалы, славный. Аллах, пошли благословение Мухаммаду и семейству Мухаммаду, как Ты послал их Ибрагиму и семейству Ибрагима. Поистине Ты достойный похвалы, славный. О наш Господь, даруй нам благо в земной жизни и благо вечной жизни, и защити нас от наказания в аду. Господь наш, прости меня, моих родителей и верующих в тот день, когда будет представлен счет. Мир вам и милость Аллаха. Мир вам и милость Аллаха. О Аллах, прости, о Аллах, прости, о Аллах, прости. О Аллах, Ты мир, и от Тебя мир. Ты благословенный, обладающий величием и почетом. Так звучит намаз на русском. Если вам понравилась эта видеозапись, поставьте лайк, прокомментируйте добрым словом и подписывайтесь на этот замечательный обучающий канал «Исламские видеоуроки».